Прибыл на озеро Большое Березовое, где планирую пару дней порыбачить на жерлице. Первым делом обустраиваю свой гостиничный номер, в котором буду ночевать. Погода морозная, в ночь ожидается по 30 градусов, поэтому отапливать палатку буду дровяной печкой, так как у нее есть возможность регулировать горение и изменять теплоотдачу, создавая комфортную температуру в палатке. А чтобы не тратить время на заготовку дров, топить печь буду топливными брикетами, которые привез с собой. Пропитываю первый брикет жидкостью для розжига и в печь. Так проще его разжечь. Малька с собой не брал, и теперь передо мной стоит задача его наловить. Бурю несколько лунок в том месте, где практически всегда стоит стайка мелкой плотвы. Прошло буквально полчаса после закармливания лунок, и начинаются первые поклевки. Так.
Живца наловил, теперь можно заняться и жерлицами. Расставляя их в прибрежной зоне на глубине от 1 до 2 метров. Очередная поклевка, и теперь понятно, кто срывает малька. Эта мелочь сегодня задолбала. Судя по всему, сегодня день молодежи. Поклевывает некрупная щука, самый весомый экземпляр чуть больше килограмма.
Так в проверке жерлиц и заготовке живца наступает вечер. Пора уже заняться бытом и готовить ужин. Декабрьская ночь длинная, поэтому от безделья несколько раз выходил прогуляться, подышать морозным воздухом и проверить жерлицы. Заодно заменил малька, которого помяла зубастая.
Утро следующего дня опять началось с заготовки живца, тотальной проверки жерлиц и беготней к загорающимся красным цветом флажкам. Здорово, малька. Большое березовое озеро в очередной раз гостеприимно приняло меня, порадовало активной рыбалкой и прекрасным отдыхом.